Наше время суровое, жестокое время, но оно прекрасно для сильных, а сильным может быть самый хилый человек. Нужно только быть вровень со своим временем. Ромен Ролан. Здравствуйте! Сегодня программа «Отрицание будет состоять из авторских рубрик «Экслибрис», «Домашний музей», «Что человеку надо». Вас ждет встреча с очень разными людьми, но каждый из них талантлив и интересен по-своему. В рубрике «Домашний музей» Алексей Рогачев познакомит вас с экспонатами своей необычной коллекции. Надеюсь, что вы оцените умение молодого коллекционера увидеть то, на что мы порой не обращаем внимания, привыкая жить среди курьезов и нелепостей. В год 200-летия со дня рождения Александра Сергеевича Пушкина, наверное, каждый человек считает своим долгом каким-то образом откликнуться на это величайшее событие. Певица Дарья Константиновна Игнатова, сегодняшняя героиня рубрики «Что человеку надо», подготовила музыкальную программу, состоящую из романсов на стихи Пушкина. Некоторые из них прозвучат сегодня. А начнем мы нашу программу с авторской рубрики искусствоведа Галины Самохваловой «Экслибрис», в которой познакомим вас с творчеством акварелиста Виталия Трофимова. Многие годы художник живет и работает в Приполярной Инте, где нет ни художественного совета, ни профессиональных художников. Это обстоятельство выработало у Виталия Трофимова способность к критичной самооценке. Поэтому в основу сюжета мы положили монолог художника, в котором он размышляет о своем творчестве. Событием в художественной жизни Республики Коми стала персональная выставка интинского художника Виталия Трофимова, которая экспонировалась в Сыктывкаре в Доме художника. Говоря об этой выставке, наверное, и о тех годах, которые я прожил, наверное, надо еще говорить и о тех людях, с которыми я прожил. Поэтому, делая выставку здесь, я прежде всего рассчитываю на зрителя, того зрителя, который давно из Инты переехал в ваш город. То есть многие интинцы здесь живут, работают, на пенсии находятся. Я думаю, что это будет и их общая встреча здесь, о чем была договоренность заранее у меня. Я думаю, что это будет и какая-то радость того, что и я с ними. Вот. Если говорить о творческих задумках, которые постоянно идут всю жизнь с художником, вот. Но я думаю, что отделять одно от другого нельзя, то есть не может быть такого, что шел в одну сторону и вдруг развернулся и пошел в другую, это бывает редко. Я думаю, что то направление, в котором я всегда работал, то есть это северный пейзаж, городской пейзаж, индустриальный пейзаж. Но я думаю, что все это здесь каким-то образом присутствует. И, в принципе, я хотел показать тот мир, в котором я жил, в котором я живу. Причем ведь в этот мир я, в мир северной жизни, вошел в 20 лет, то есть 35 лет назад. Вот. Я в этом мире, в этой жизни не разочаровался. И имея возможность, допустим, перебраться жить в Петербург, я наверняка последние дни своей жизни буду доживать в Инте. То есть в этом смысле я думаю, что моя жизнь гармонична. Вот. И поэтому, так сказать, из года в год, ну, акварель – это техника-то водяная, переливающаяся из одного в другое. То есть темы льются, переливаются из одной в другую, поэтому не случайно те, кто уже видели работы, говорят, а я это видел. То есть это видели или в рисунках каких-то, когда-то сделанных, в набросках, когда-то в мастерской люди бывали. Вот. Поэтому я думаю, что все достаточно гармонично для меня, то есть я не вижу дисгармонии в том, что делаю я. Вот.
А когда это все выставлено совершенно в другом месте, ну, как бы неожиданно, в другом зале, когда это можно расставить, развесить так, как тебе хочется, то, естественно, это является поводом для размышлений, для более, может быть, точной корректировки своей дальнейшей работы. Вот. Ну и кроме того, довольно редко удается увидеть свои работы. У меня работы достаточно интенсивные по цвету или по тону. Вот, то есть я думаю, что у них присутствует какая-то драматургия, драма. Вот, и поэтому, когда я смотрю себя в большом зале, то есть как на выставке где-то, вот, то я хорошо вижу вот, все свои «за», которые здесь есть. То есть я бы не сказал, что я разочаровался в том, что я сделал за последние 2 года. Вот, и все какие-то промахи, которые обязательно в каждой работе есть, я это все тоже ощущаю, вижу. Вот, поэтому каждая выставка, я выставок вообще-то в городе делаю очень много, по 2, по 3 в год. Вот каждой выставке я благодарен, потому что есть возможность как бы со стороны посмотреть на себя, потому что все это несколько в другом виде, нежели все это в мастерской или в тех мечтах, которые есть. То есть мечты – это одно, осуществление – это другое. И вот здесь то, что осуществлено, или то, что я не сумел воплотить, все здесь присутствует. Виталий Трофимов – единственный профессиональный художник, живущий в Инте. В этот приполярный город он приехал после окончания художественно-графического училища из родного Ленинграда. Я знаю очень многих художников, но вот такой глубокой привязанности к какому-то определенному месту, оседлости я ничего никого не видела. Вот скажи, чем тебя привязала Инта? Почему ты, вот, как в 70-х годов, как начал, работаешь, и даже сейчас говоришь, что не собираешься туда уезжать? Ну, я бы ситуацию изложил таким образом. Можно каждый день в Сыктывкаре, выходя из своего дома и идя на работу, идти другой улицей, по другой стороне, разное освещение, разное время года, разное настроение, состояние души. Поэтому практически, вот если у меня есть в горах изба, к которой я привязан, то есть, ну, 10-15 верст в сторону, не больше, то ведь дело в том, что вот эти тысячи деревьев, которые меня окружают, миллионы камней или миллиарды, там, допустим, сотни перекатов, я их каждый раз вижу по-новому. Поэтому, каким-то образом, возможно, потеряв какую-то масштабность, глобальность какого-то мироздания, вот, я ухожу в маленький мир, который абсолютно такой же. Я его просто, видимо, достаточно лучше знаю, лучше вижу. И вот ребята-геологи, допустим, с вашей Академии наук, говорят так: о, вот я это место знаю, хотя он был с другой стороны гор. То есть получается, что я настолько хорошо какой-то изгиб, там что-то прочувствовал и увидел. Вот поэтому я думаю, что, ну, это как йог, допустим, человек, который живет и работает в какой-то науке, допустим, там куда-то лезет далеко в сторону. А человек замыкается внутри самого себя. Это тоже огромный мир. Каждая клетка – это отдельная жизнь. Богатые возможности акварельной техники привлекают многих художников, но мало кто посвящает ей всю свою творческую жизнь. Я очень люблю серьезную музыку, потому что когда я слушаю музыку, то у меня ощущение, что все вот музыканты – это люди, которые в раю. Вот когда я сижу в консерватории, я тоже в раю. Потому что это все вместе происходит. А так это отдельно. Вот запись, это отдельно происходит. Вот, то есть для меня это очень важно. Вот, я очень люблю серьезную джазовую музыку. То есть все, что касается... У меня все это есть. Джаз – это импровизация. Акварель – это тоже импровизация. То есть то, что я задумываю, иногда, может, годами лежит какой-то маленький рисуночек размером в 2 спичечные коробки, делается это 1,5-2 минуты. Дальше проходит какое-то время определенно, когда все это кристаллизуется, приобретает, как сказать, явную необходимость. То есть меня что-то заставляет именно сегодня начинать писать вот это, а не то, хотя у меня, то есть вот сейчас есть, допустим, рисунков 150, готовых уже эскизов, по которым я могу делать еще 2-3 выставки. То есть у меня вперед все есть, что делать. Вот. И вот эта импровизация, это свобода. Вот. И еще по характеру человек довольно подвижный, вот, непоседа. И поэтому меня все это устраивает. И вот, зная с юности, что я непоседа, вот, я осел на одном месте, поэтому никакими калачами меня никуда не заманила жизнь. Вот. И зная вот эти свои свойства, вот, просто одно совпало с другим. Написано 1000 работ, если не десятки тысяч, и я не чувствую, что мне не о чем сказать, что я себя заездил.
То есть в творчестве как получается? Вот сначала все хотят в совершенстве овладеть мастерством. Техникой. Да, и потом вот эта техника, это мастерство начинает художника губить. То есть он превращается, ну как, в сушеную сдобу. То есть с виду это торт, но этот торт уже 2 месяца, допустим, лежал в пустыне. Вот. Я думаю, что когда человек об этом знает, то есть я ведь говорю не то о ком-то, я говорю о себе, вот, значит, все нормально, то есть я могу на ситуацию влиять. Когда я не знаю, это уже болезнь. Ну, дай Бог, чтобы эта болезнь меня не посещала. Виталий Трофимов много ездил по республике в творческих группах художников. Особенно полюбился ему приполярный Урал. Вместе с 2 сыновьями Виталий Викторович построил дома. Один на реке Усе, вблизи Абизи, другой в верховьях Харуты. Сам страстный рыболов и путешественник, он гостеприимно принимает всех путников в своих домах. Избы Трофимова известны многим охотникам, рыболовам, геологам и даже пограничникам. Большую часть года художник живет в одном из своих домов, где находит творческое вдохновение в окружении тишины и богатой природы. Все это лаконично выражено в стихах Вениамина Смирнова. В лесу, среди листвы и птиц невидимых, замрет душа, предчувствием полна. И с каждым годом мне все кажется понятнее и неведомее, как красота твоя, лесная тишина. И вдруг опять суета городов. Когда я живу в тундре, немытый, небритый, голодный, холодный, без уюта и так далее, сажусь в вертолет, и вдруг на горизонте появляется дым, а города еще не видно, ну трубы коптят же, да? Вот, появляются терриконы, копры, то, извините, мне в город хочется. Поэтому оттуда отношение к этому городу совершенно другое, нежели у человека, работающего на заводе. Теперь, извините, хотим мы этого или нет, занимаясь самоуничтожением, а это самоуничтожение, это никто не отрицает, и ваш город, наверное, точно такой же, как все остальные. То есть, во-первых, города уроды, потому что это не то, где надо, хорошо, уютно жить, хорошо работать. Вот. И поэтому отношение должно быть абсолютно, то есть все вот эти вещи, твердые, жесткие, они, вот если бы они здесь были, они бы очень хорошо работали с этим, потому что у человека был бы выбор, вот в этот мир уйти или в этот. И я знаю, что любишь очень осень. И почему вот продолжаешь эту тему постоянно? Эту осеннюю тему. Нет, Кстати, у вас же там нет леса фактически. Ну, как А это? ты ее все время как-то вот... Нет, ситуация несколько другая. Ситуация просто вот в чем. Дело в том, что зимой практически рисовать, писать практически же нереально. Зимой все время темно. Осень – это всегда прощание. То есть вот я сейчас приехал, извините меня, если кто-то из художников из жизни ушел, и я его не хоронил, то есть это прощание. Осень – это увядание. Вот. Но осень – это еще немножечко и другое. Вот когда я с детьми работаю, ставлю вазочку, рассказываю, что это же руками сделано, то есть это нельзя просто так относиться, ставлю сухую веточку с цветочком засохшим, вот, и говорю о увядании. Настроение у ребенка, ну, понятно, подавлено, да? Потом я говорю, да ты не переживай, выйди весной, раскопай землю, стукни вот так этим цветочком, засыпь, и вырастет миллион растений. То есть это как раз, осень – это как раз разговор о бессмертии. Создание акварельных листов Виталию Трофимову помогает высокая художественная культура Ленинграда. Архитектура, поэзия, театр, музыка. Особенно любимый джаз. Графические импровизации художника наполняют пейзажи мыслями и чувствами, позволяет сделать работу не только эмоциональной, но и выразительной. Мне повезло, что одна из моих родственниц была, допустим, администратором в хорошем концертном зале в Петербурге. И в 4-5 лет я уже и «Лебединое озеро» смотрел, вот, и Садко слушал. То есть я уже был там, где полагается быть любому человеку. И, собственно, я и сейчас всегда, когда вырываюсь, то есть я и в Мариинке бываю, в филармонии бываю, и на репетициях оркестров хожу. То есть это, я считаю, что очень важно. И главное, не пропала к этому тяга.
То есть здесь масса вот ребят-художников, которые когда-то пластинки собирали, слушали музыку и так далее. Но я не думаю, что эти пластинки перетираются, хотя бы раз в год слушаются. Со мной пока этого не произошло. Акварели Трофимова подкупают удачными цветовыми решениями, душевной искренностью, лиризмом. В каждой работе звучит своя тема. От тихой речки веет грустью. От гор исходит холод величественной древней красоты. Осень полыхает пламенем костра, а над елями, охраняя лесной покой, светит луна. Каждый графический лист – новелла о северной природе, созданная талантливым художником. Как тебе удалось все-таки сохранить собственное индивидуальное лицо в этой технике? Ну, дело вот в чем. Дело в том, что, во-первых, у меня идет в работе борьба с этой техникой. То есть акварель, она, ну, скорее всего, напоминает какое-то такое, ну, скажем, перистое облако. Очень подвижное, что-то очень легкое, очень хрупкое. У меня акварель, в принципе, настолько мощно нагружена, что я думаю, что это в какой-то степени, ну, есть в этом элемент чисто внешней дисгармонии. Вот. Теперь как и что удается? Я никогда не старался быть ни на кого похожим. Я всегда смотрел много выставок, видел много акварелей. Но, видимо, просто так получилось, что я сумел в этой жизни, ну, реализовать какие-то свои возможности достаточно самостоятельно, достаточно индивидуально. Ну, наверное, одна из трудностей, но это у любого художника. Художники много рисуют, много пишут этюдов. Но можно ли с этих рисунков сделать что-то? Можно ли этот этюд использовать в картине? Вот в чем вопрос. Вот раздвинуть рамки этюда или рамки какого-то небольшого явления, вот, и превратить его в очень большое, это, наверное, и есть то, что должен уметь, ну, настоящий художник. Вот, поэтому, если есть какая-то эпизодичность, если есть какая-то кадровость, такая вот сиюминутность, значит, ответ на тот большой вопрос, который ставит перед собой художник, о чем он говорит, нет. Ну и вот что мне помогает? Я ведь по существу живу почти в пустыне, когда ухожу из города. Вот. Поэтому любая какая-то деталь, я ее могу со всех сторон обойти, обсмотреть, сверху, снизу, там, с вертолета, с вездехода, с другой стороны реки и так далее. Поэтому, если вы видите дом, который я изображаю, во-первых, я в нем наверняка не один раз жил, во-вторых, там уже, может быть, не одно поколение людей сменилось за эти 30-40 лет, которые я знаю это место. Вот. И поэтому все это, видимо, дает элемент какой-то достоверности. Вот. Другое дело, что достоверность могла быть еще более открытой, еще более ясной, более простой. То есть иногда художник, делая какую-то вещь, переусердствует и из простых ясных вещей делает какой-то ребус. То есть настолько много хочет вложить туда. Вот здесь, наверное, надо суметь. И вот для себя я достоинством считаю то, что, допустим, очень обожая искусство, скажем, художника Рериха, вот, я не думаю, что я что-то оттуда взял и что я каким-то образом на него похож. Но ситуация ведь еще вот в чем. Дело в том, что он вообще жил внутри этих гор, то есть это его квартира была. Я вот, если вы смотрите на горы, как бы смотрю на них со стороны. Все акварели на выставке написаны художником за последние 2 года. Несмотря на жизненные передряги, Виталий Трофимов много работает. Творчество его радует нас, обогащает наши души. Хочется закончить словами Николая Рериха. В жизни так много чудесного. Каждое утро мимо нашего берега проплывает неизвестный певец. Каждое утро медленно из тумана движется легкая лодка и звучит новая песня. И кому он поет? Может быть, нам? Христос заставил нас болеть за всех, кто нас окружает, за все, что нас окружает. И если ты это знаешь, то очень хорошо регулировать какие-то свои поступки,
свои действия, потому что, ну, в моем возрасте уже, наверное, лгать нежелательно. То есть пора уже прийти к тому, что надо, как думаешь, что думаешь, излагать конкретно. Естественно, не нанося каких-то уронов, не делая какой-то боли находящимся в жизни рядом с тобой, ну, как людям, так и миру, в котором ты живешь. Обычно в рубрике «Домашний музей» мы рассказываем о коллекциях, так сказать, со стажем. Но сегодня исключение. И вся коллекция молодого собирателя помещается в коробке из-под конфет. Ее обладатель Алексей Рогачев. Учась в 7 классе, он обратил внимание на один из перлов своего преподавателя и записал в тетрадь, которая вскоре пополнилась и другими нелепыми высказываниями, а через некоторое время эта тетрадь пошла по рукам и, по-видимому, была так интересна, что не вернулась к хозяину. Алексей, расскажи о наиболее интересных экспонатах твоей коллекции. Так, если на память, то я очень люблю цитировать изречение нашего учителя истории, учительницы истории, о том, что на следующей неделе мы начинаем войну. Какую войну? И имелось в виду, что мы начинаем изучение темы Великая Отечественная война. Но прозвучало это как реальное объявление войны. То есть сначала я записывал за преподавателями, потом ответы, а потом уже переключился на, так сказать, глупости в нашей жизни. Тут есть такие вещи, как, например, ценник, классический ценник, я несколько раз видел в магазинах, спички зажигательные. Или, например, в Ярославле, когда я был в Ярославле, там на всех киосках было написано, там, я был там зимой, холодно было, поэтому закрывали отверстия и писали: «Киоск открыт, стучать тук-тук». Вот. Или, например, такое же примерно объявление, такое же, но уже у нас в Сыктывкаре, в Орбите я увидел в киоске, киоск закрыт на 10 минут с 13:40 до 13:55. Указатель в голой степи. Мне про это рассказал мой папа. В Средней Азии голая степь, идет, значит, дорога и указатель. Светлое будущее 2 километра. Как мне объяснили, это название колхоза. Вот тут у меня вырезка, объявление, целая серия объявлений по принципу «колдун, гарантия 100%». Сниму с глаз порчу, гарантия 100%. Там, только так. Или вот, например, объявление, которое меня повергло просто в недоумение, поскольку я его расшифровать просто не смог. Звучит так вот: «Мейсон, агентов, недвиж, обуч». Ну, недвиж, обуч, это вроде бы понятно, а при чем тут Мейсон, агентов, тут уже это к Санта-Барбаре, наверное. Вот, и хорошо у нас сокращают в объявлениях, просто замечательно. К сожалению, у меня нет этого объявления. Было такое объявление в одной из центральных газет, слов 15, причем не больше 3 букв в каждом слове, расшифровать практически было невозможно. То есть практически так звучало: «Кр с в от п наложенным платежом». Один из моих любимых экспонатов это пособие по использованию туалетной бумаги. Назначение, условия эксплуатации, технические данные. Причем тут абсолютная правдивость, поскольку это ксерокопия с реального документа.
вот тут вот видно, утверждаю, генеральный директор, проверить и доложить, тут все визы установлены. То есть это реальный документ, он существует. Кроме того, еще существуют правила по эксплуатации ложки столовой глубокой, двери входной, но только их у меня нету, к сожалению, вот хочу достать. Или вот это вот хорошая вещь. Ну, тут на первый взгляд ничего особенного. Тут нужно пояснить, что это чек из парикмахерской. Только, во-первых, он не кассовый, а во-вторых, там написано «Копирование запрещено» и собственность Росбыдсоюза. Бывает зачастую непонятно, почему тот или иной экспонат оказался в этой коллекции, и без комментария ее владельца здесь не обойтись. Давайте послушаем Алексея и узнаем, что можно увидеть курьезного в самых обыденных вещах. Тут можно еще рассказать, тут, например, такая вещь, как у нас сейчас сериями выпускают все разные продукты. Например, вот у нас сейчас выпускают газированные напитки серии «Старый забытый вкус». Если учесть, что один из этих напитков называется «Буратино», то это звучит так: «Старый забытый вкус Буратино». Просто немножко не подумали и так вот написали друг под другом, тут можно так задуматься. И вот хорошая вещь. В последнее время появляется много различных водок. Вот одна из них. Кроме того, что она названа юбилейная, так она еще и названа Лермонтовская одновременно. Тут, как видно, представлен портрет Лермонтова и с цитатой из него. «Певец незримый напевал веселье, радость и свободу». Что самое интересное, на моей памяти ближайший юбилей Лермонтова какой-то был 5 лет назад, если не 6. Да, этикетка новая абсолютно, то есть она у меня даже прошлого года. А вот иностранные этикетки, по-видимому, да? Да, иностранные этикетки, вот нужно сразу вторую показать зрителям, чтобы, значит, чтобы они поняли, о чем речь идет. Дело в том, что тут представлены коробка от брынзы французской. Тут по-французски написано «La vache de Paris», что переводится дословно «парижская корова». Наши художественно перевели «парижская буренка». Так, главная фантазия работает. Известен лозунг «У рыб национальности нет». Вот. Ну, тут вот ей все-таки какое-то гражданство решили дать. Это рижская килька, по-латышски Ригас Килявас. Вот, то есть килька-то она, конечно, общая, но в данном случае житница города Риги. Сорта такого не существует, рижская килька, существует балтийская килька. Поэтому что они тут имели в виду, это остается загадкой. Или вот, например, упаковка чая «Принцесса Гита». Тут подчеркнуто, что меня заинтересовало. Предприятие, которое это производит, или упаковывает, или распространяет, тут непонятно, называется «Вор». Просто и понятно, «Вор». У героя нашей рубрики, помимо коллекционирования, есть и другие увлечения. Среди них футбол, археологические экспедиции, участие в самодеятельности. И, конечно, где же, как не в КВНах, может проявить себя хозяин столь веселой коллекции? Алексей входит в команду исторического факультета СГУ и признает, что собранные им нелепости помогают в подготовке к КВНам. Переключимся, может быть, на университет. Тут представлено очень много изречений по разным предметам. Тут я некоторые выделил. Я не буду называть авторов этих изречений. Это фактически года через 2, возможно, я так чешусь этой мыслью, это будет просто афоризмом. Вот. Такое, например, выражение «ругаться», так, если по-интеллигентному, это вот звучит так: «начинает крестить в Богомать». Например, на семинаре нам так сказали: «правильная устная и письменная речь неотъемлема в истории вашего ответа». Или «необходимо было проанализировать все сведения в других источниках и сказать, что их нет». Ну, классика исторического факультета у меня тут представлена, которые уже стали афоризмами уже при жизни их авторов, это не при мне.
это уже по истфаку гуляет давно. Например, такое. Каждому историку надо дать возможность пощупать. Быть может, именно такие коллекции помогают нам воспринимать жизнь веселее. Ведь увидеть нечто нелепое и смешное, казалось бы, самым обыденным, это тоже талант. Наша съемочная группа в гостях у Дарьи Константиновны Игнатовой, в исполнении которой только что прозвучал один из романсов музыкальной программы «Пушкин в музыке». Дарья Константиновна – интересная собеседница, ее живо интересует и волнует многое. Рассказала она нам и о перипетиях своей жизни, и о творческом пути, который отнюдь не был услан розами. Но сегодня в нашей передаче мы решили отдать предпочтение романсам, в которых раскрывается душа певицы. Хочется процитировать высказывание дирижера Московской филармонии Вероники Борисовны Дударовой,
давней поклонницей которой является Дарья Константиновна. Исполнитель не имеет права браться за произведение, если к моменту концерта не успел его полюбить. Это будет нечестное исполнение. Поэтому программы, с которыми я работаю, это всегда стадия романа музыкального. Именно с таким отношением, влюбляясь в каждый романс, готовила Дарья Игнатова свою новую программу. И для того, чтобы произведение прозвучало по-настоящему глубоко, в процессе работы над ним она старалась как можно больше узнать об истории создания музыки и стихов. Стихотворение «Редеет облаков летучая гряда» Пушкиным написано в 1820 году. 5 мая этого года по величайшему повелению Александр Сергеевич был выслан на юг. Уехал он уставший от разгульной жизни, которую вел в Петербурге, и, доехав до Екатеринославля, решил немножко отдохнуть, прокатился по Дунаю, искупался и схватил лихорадку. И вот в таком плачевном состоянии, без врача, без лекарств, в бреду, и нашел его в одной из хижин генерал Раевский, который ехал со своим сыном и 2 младшими дочерьми Софьей и Марией на Кавказ. И вот такое было первое свидание с этими девочками Раевскими. Софья была 12 лет, Мария где-то 14-15 лет. Ну, Александру Сергеевичу было предложено поехать на Кавказские воды подлечиться. Он использовал эту возможность. И после 2 месяцев, проведенных на водах, он приехал в Гурзуф, где жила семья Раевских, и там познакомился со старшими уже дочерьми Еленой и Екатериной. Как поэт он считал своим долгом быть влюбленным во всех красивых женщин и молодых девушек, с которыми встречался, так пишет о нем Мария Раевская. А Пушкин сказал о 3 неделях, проведенных в обществе семьи Раевских, что это были самые лучшие минуты его жизни. Но сердце поэта, конечно, многолюбивое, было весьма просторно для этого. А вот кому посвящены вот стихи «Редеет облаков летучая гряда», все-таки ученые расходятся. Одни предполагают, что они посвящены Елене, но большей частью все-таки относят это посвящение Марии Раевской. Уж мало ли любовь играла в жизни мной, уж мало любился я, как ястреб молодой, в обманчивых сетях, раскинутых кипридой. А неисправленный стократную обидой я новым идолам несу мои мольбы. И вот хочется задать вопрос, а кто же следующий в донжуанском списке поэта Пушкина? Одесса, 1823 год. Помимо театра и прочих развлечений, его привлекает 2 салона графа Воронцова и негацианта Ризнича. Ну, конечно, прежде всего, это женщины, хозяйки этих домов. Амалия Ризнич, Афродита Земная, и Елизавета Воронцова, Афродита Небесная. Стихотворение «Ночь», которое написано в это время, ученые тоже сомневаются, кому все-таки посвящены, кто является героиней этого стихотворения, или Амалия Ризнич, но меньше ученых относят посвящение ей. Все-таки больше полагают, что это стихотворение относится к Елизавете Воронцовой. А о музыке мне хочется сказать, что сейчас прозвучит романс с музыкой Антона Рубинштейна. Должна сказать, что эта музыка не является моментом вдохновения после прочтения этого стихотворения «Ночи» пушкинской, потому как эта музыка существовала раньше самостоятельным фортепианным произведением, и только потом уже на готовую музыку были положены стихи этой «Ночи». Но еще раньше, до «Ночи», эта музыка существовала даже с другими еще словами.
И в этом варианте романс был напечатан под названием «Упрек». Ну, время, как всегда, расставляет все на свои места, и «Пушкинская ночь» победила, и с другим текстом я никогда не слышала. Певица Дарья Игнатова сейчас на пенсии, но с удовольствием откликается на приглашение выступить с концертами. В ее богатом репертуаре не только романсы, но и арии из опер и оперет, песни русских и зарубежных композиторов. Исполняет она и песни коми-авторов. Дарья Константиновна называет себя сибирской зыряночкой, так как родилась она в селе Зырянское Томской области. Но коми-языка она не знала, и лишь в 1988 году, приехав жить и работать в Сыктывкар, она начала разучивать песни на коми-языке. И вот какой случай произошел с ней однажды на концерте. Я только пришла из оперного нашего театра, солисткой в филармонию, и в это время в Вологде проходила декада коми-литературы и искусства. И меня включили в бригаду, но к этому времени я, значит, выучила праздничный вальс Осипова, его «Шигорте Монантуис». Ну вот выучила, безусловно, наверное, плохо. И к тому времени, конечно же, я мало знала слов, тем более фраз. Это было чисто механическое заучивание этих слов. На каком языке? На каком языке. И вот в Вологде огромный зал какого-то международного дома отдыха. И, кстати, там было очень много из коми. И я начинаю праздничный вальс
шудланшон из койлы дирт. И вдруг чувствую, что ничего дальше не помню, ни одного слова. А такое вступление было бурное, значит. И вдруг я замолчала, зал притих, и у меня, ну, шок. Но редко такое бывает. У меня был еще в Минске случай один, не лучше этого. А Володя Горленко сидит, значит, за пианино и тихонечко так мне говорит, ласково: Наташа, ну соберись, ну еще разочек, ну давай. А зал молчит. Молчит, гробовое молчание огромного, прямо не знаю, как стадион зала этого. Вдруг я просыпаюсь, значит, что ж такое? Пианино, не рояль был, через пианино руку, значит, просовываю, схватаю ноты, перед свои слепые очи, значит, быстренько раз, посмотрела, поставила, значит, Володе, и говорю: Володя, давай. Ну там ноты со словами, так я понимаю, да? Конечно, ну да, со словами, под нотами слова ведь. И вот он опять там, та-да-да-та-та-та-та-та-та-та. Я шел. Все сначала. Все сначала, значит, я шудланшон, да, опять же, радостно все это, не подаю вида. Что волнуетесь, да? Да, спела все до конца, а это очень эффектное произведение, красивое, буря оваций. А зритель все понял, все простил, да? Да, не только простил, но, наверное, еще и порадовался, что я сумела выпутаться из этой ситуации. Ну, публика, конечно, бывает очень и очень добрая. Они все прекрасно понимают, сочувствуют тем ошибкам, которые бывают. Это очень трудно, конечно, быть на публике. Я очень много теряю. Есть люди, которых, может быть, за сценой перед выходом, как норовистую лошадь надо держать, она так рвется на сцену, на встречу с публикой. Нет, я, например, больше люблю репетиции. Еще вот это место, чуть-чуть. Соединим тогда. Ага, хорошо. Откуда он туда? Да, вот тут я чуть-чуть сделаю ритану-то маленькое, да? Это самое, Ольга Константиновна. Вот там такой же, да, проигрыш, но мы подводим это вступление, да, и здесь надо как-то нам тоже приблизиться, чтобы это было... Нет, это я все делаю вот тут, вот в этом вот месте, что было. А я думала, наоборот, оживляем. Тра-та-тим, па-тим, тра-та-та-тим. Да. Да, как раз чуть-чуть вот в этом месте так просится. Вот. А мы это делаем в предыдущем моменте, это аналогично. Там нет, как раз. Ну там только октавы выше. Да, вы хотите, значит, чтобы было... А здесь моментально. еще раз, Анечка, посмотри это место. Точно так же, да, только в другой октаве. То же самое. В другой октаве. Абсолютно тот же материал. Да, там у нас перед замедлением серединочка, а здесь перед входом в темпо. Да, темпо. Сейчас, значит, отсюда. Ага. Сюда. Вы играете здесь, вот и здесь, вот, да, это не суетитесь, играйте, как вам хочется, да? А буквально где-то вот здесь вот, там-пам-пим, тра-та-та, вот здесь вот, да?
для меня репетиция – это такое наслаждение, а выход на сцену – это труд, ответственный труд. И я на сцену выхожу не себя показывать, я всегда полна любви к авторам этих произведений, поэту. Я должна любить слова. Вот некоторые, несмотря на то, что говорят, что у меня неплохо получаются старинные романсы, но я их не могу петь, потому что меня не устраивает текст. Музыка вроде красивая, да, а вот текст вот никак вот не могу. Душа как-то не лежит к этим текстам. Я люблю хорошую поэзию. Я хочу сказать о том, что, ну, может быть, уже и устаревшие эти данные, что 264 стихотворения положены на музыку. Пушкина именно, да? Да, пушкинские стихотворения. Но сейчас, наверное, может и больше, потому что те сборнички, которыми я пользовалась, они уже давно изданные. За это время, наверное, что-то появилось новое. Но главное, что почти на каждое стихотворение написаны многими композиторами. Многие композиторы обращались к одному и тому же стихотворению. По 10, 20, 30 вариантов, да? Да, Музыкальных. авторов, да, композиторов писали музыку на Одни и те стихи, же на стихи, одни да? и те же стихи. Но, по-моему, рекорд остается за стихотворением «Я вас любил». Около 40 Композиторов, да? Да, композиторов написали к этим словам музыку. А вот «Сожженное письмо», музыку к этому романсу написал только один композитор – Цезарь Антонович Кюи. И мне кажется, просто потрясающий романс получился. Мне как-то показалась немножко обидной фраза, брошенная моей пианисткой, что вот я ей предложила сделать там концерт для ветеранов. Она говорит, да, это вам надо, так значит, ну, бесплатно никто не хочет работать.
Я даже немножечко обиделась, думаю, стала рассуждать. Думаю, ну действительно, ну надо ли мне это? Вроде бы и не надо. Но тогда почему я пою? И потом, ну, собственно, это всегда знала. Может быть, это и не давало мне возможности там заноситься, быть самоуверенной, потому что голос – это все-таки дар Бога. И хвастаться этим, я считаю, это преступно. И раз Он тебе дал, значит, ты должна работать. И буду работать, хотя бы, если у меня один будет желающий услышать меня, я буду петь.